Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» Я Оля, мой канал об узорах крючком. И рада приветствовать всех новичков и гостей на своем канале. Добро пожаловать! Заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео и обязательно заглядывайте в плейлисты. Узорчиков уже очень много, и для вашего удобства они собраны в небольшие коллекции под названием плейлистов. На главной странице, там где написано видео, плейлисты, каналы, сообщества, вы проваливаетесь непосредственно в плейлисты, там открывается большое количество папочек, выбираете нужную вам папочку, смотрите видео. Надеюсь, видео вам понравится, вы ставите свои лайки, напишите комментарий. Также не забудьте подписаться на канал, чтобы его не потерять, и нажимайте на колокольчик, чтобы узнать, когда на канале появятся новинки. Своим постоянным зрителям, подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам отдельный привет, слова благодарности. Вы моя большая группа поддержки. Спасибо вам большое за ваши пожелания, за ваши отзывы. Я сегодня к вам с новым узорчиком, с ниточками, с которыми мы уже работали. Называются они Yarnart Super Perle. Вы, конечно, можете брать любые ниточки, какие хотите, да? Я просто покажу, на каких я буду делать образец узорчика. Итак, у меня это 100% акрил. Ниточки получается в 100 граммах 400 метров. И смотрите, какая интересная скруточка. Все время делаю акцент, потому что оно действительно забавно, интересно и тактильно приятно. Итак, цвет, чтобы не потерять, сразу же не забыть. 215, такой нежно-нежно-голубой. Беленький, ну, беленький стандартный получается, 150 номер. И нам здесь советует производитель, берите крючок, вот смотрите, 3 миллиметра. Действительно, я вяжу 3 миллиметрами, очень классно получается. Возьму для контраста вот такую вот мою рабочую лошадку, номер 3. Сегодня у нас узорчик будет вообще элементарный, несложный, так скажем, отдыхающий узорчик, но супер, конечно, результат вам понравится. Раппорт узорчика получается 4 петельки. И плюс мы дополнительно с вами наберем 5 петелек. С одной стороны 3, с другой стороны 2 петельки. Ну, чтобы красивый узорчик закончился. Договорились? Давайте начнем с нежно-голубого. Так скажем, для контраста. Ниточки можно, получается, брать что снаружи, да, что можно брать изнутри. То есть это как вам удобно, как вам, ну, комфортнее. Я возьму изнутри. Итак, набираем наши петельки. Мы будем сегодня набирать их необычным способом. Это не будут просто воздушные петельки, это будет эластичный край, потому что узорчик сам по себе очень хорошо будет тянуться. И нам необходимо, чтобы наш краешек тоже тянулся. Да? Итак, смотрите. Для начала, конечно, в любом случае будет петелька фиксации. Есть. А далее смотрите внимательно. То есть мы не будем делать просто воздушные петельки, набор. Мы смотрите, как сделаем. 2 воздушные петельки. Раз, два. Теперь считаем от крючка вторую петельку. Раз, два. Ныряем вот в эту вторую петельку. Вытягиваем ниточку. И теперь эту же ниточку мы провязываем. Одну только. А теперь 2 петельки на крючке вместе провязываем. Оп. Далее возвращаемся к петельке, которую мы провязали одну. Вытягиваем ниточку. И опять провязываем ее одну. А затем 2 вместе. Возвращаемся опять к этой петельке, которую мы вытягивали одну. Так, провязываем опять ее одну и 2 вместе. И вот так вот мы возвращаемся, вытягиваем, одну провязываем, 2. Возвращаемся, вытягиваем, одну провязываем, 2. И так далее, и так далее. Вот таким вот образом у нас происходит набор нашего первоначального ряда. Вот, видите? Как интересно. И вот так вот вы набираете. И самое интересное, что видите, как он тянется. Вот, красота, красота. Давайте, получается, если наш раппорт узорчика, извиняюсь, равен 4 петельки, то мы давайте с вами наберем, ну, допустим, 4 8, да, 32, еще плюс 5, 37. Давайте наберем вот так вот с вами 37 петелек. Договорились? Все, давайте наберем 37 петелек и встречаемся. Итак, смотрите, вот наша змейка, наша дорожка из таких вот воздушных петелек, да, эластичный край, видите? Вот как тянется, классно, здорово. И вот, смотрите, сейчас я как бы буду провязывать вот в эти петельки. Видите, я вот так вот вязала, у меня получается здесь вот одна ниточка, да, была с левой как бы стороны, а с правой стороны 2 ниточки. Я переворачиваю шнурочек, именно я, да, вы можете повторять, можете нет, именно там, где 2 петельки, 2 ниточки сверху, понятно? И вот мой шнурочек. Получается, я разворачиваю вязание вот таким образом, видите? Ниточка одна снизу, а 2 ниточки сверху. И я хочу присоединить новый цвет. Ну вот для контраста. Смотрите, как я его буду присоединять.
Получается, я здесь вначале, вот, ну, белый цвет, да, в вашем случае может быть любой другой. Можете той же самой ниточкой продолжать. Я вначале вот так вот сделаю петельку фиксации. И вот эту петельку я протяну через вот эту последнюю петельку. Голубенькую подтягиваю. Все. И дальше что я делаю? Я присоединяюсь, получается. Вот к самому первому, получается, петельке. Делаю соединительную. Вот так вот. Оп. Все, я переключилась. Далее. По узорчику у меня идут 3 петельки подъема. Раз, два, три. А теперь смотрите. Одну петельку я пропускаю. В следующую петельку я провязываю 3 столбика с накидом. Нырнула, вытянула ниточку. 2 петельки. 2 петельки. Это столбик с накидом. Еще раз сюда же второй такой же столбик с накидом. Еще раз сюда же третий столбик с накидом. Далее 2 воздушные петельки. Раз, два. И сюда опять же возвращаюсь и провязываю 3 столбика с накидом. Раз, два, три. И у нас получается вот такой вот веерочек. Угу. 3 столбика, 2 воздушные петельки, 3 столбика. Запомнили. Далее пропускаем 3 петельки. Раз, два, три. Их четко видно, хорошо видно. В четвертую ныряем и провязываем точно такой же веерочек. 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Далее 2 воздушные петельки. И опять сюда же 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Вот наш второй веерочек. И так далее вы шагаете до конца ряда. То есть это и есть весь ряд получается. Опять пропускаете 3 петельки. Раз, два, три. В четвертую ныряете и провязываете столбик с накидом. Раз, столбик с накидом. Два, столбик с накидом. 3 и так далее. 2 воздушные петельки, 3 столбика с накидом. И до конца ряда шагаете самостоятельно. А в конце ряда я вас встречаю. Договорились? Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот наша первоначальная красота, как мы заканчиваем ряд. То есть после последнего веерочка пропускаем одну петельку и в самую последнюю петельку ныряем и провязываем обычный столбик с накидом. То есть мы закончили ряд точно так же, как и начали. Этой же ниточкой я продолжаю дальше. Раз, два, три. 3 воздушные петельки подъема. Поворот. И теперь смотрите. Получается, я пропускаю, вот у нас 3 столбика, раз, два, три, так, я пропускаю, получается, один столбик, а вот второй и третий столбик я провязываю рельефными лицевыми столбиками с накидом. То есть я захватила столбик таким образом, что у меня столбик перед крючком, вытягиваю ниточку, а дальше я провязываю, как обычный столбик с накидом. Следующий столбик точно так же, нырнула сзади наперед, окружила крючок, получается столбик перед крючком, вытянула ниточку и провязываю по 2 петельки. 2, 2. Есть. Мы, получается, здесь будем продолжать наш веерочек. То есть у нас должен быть еще третий столбик, да, от первой половинки. Ныряем в арочку и провязываем третий столбик. Далее у нас были 2 воздушные петельки, и мы 2 воздушные петельки вяжем. А дальше возвращаемся обратно. То есть первый столбик у нас будет в арочку, а дальше вторая половинка веерочка. 3 столбика. Раз, два, три. Первый и второй провязываем рельефными лицевыми столбиками с накидом. Раз, два. Третий столбик мы не провязываем. Сразу же переключаемся к следующему веерочку. И точно так же первый и последний мы здесь провязывать не будем. Так, второй провязываем рельефным лицевым столбиком с накидом. Третий провязываем рельефным лицевым столбиком с накидом. Далее в арочку ныряем, провязываем столбик с накидом. Раз, 2 воздушные петельки и сюда же столбик с накидом 2. И следующие 3 столбика, первые 2 провязываем, последний не провязываем. Итак, рельефный лицевой столбик с накидом, рельефный лицевой столбик с накидом. Поняли, да? То есть мы провязываем те же самые веерочки, состоящие из 6 столбиков. Только получается первый, второй у нас рельефный лицевой. И получается центральный, да, третий, четвертый у нас обычные, пятый, шестой рельефные лицевые. Все. И вот так вот вы провязываете до конца ряда. Несложно, да? Сейчас сразу же переключаетесь на следующий веерочек. Первый пропустили, второй, третий лицевой. Рельефный столбик с накидом. Дальше у нас идет рогаточка, столбик с накидом, 2 воздушные петельки, столбик с накидом.
И следующие 2 столбика рельефных лицевых, последний пропускаем. Не сложно? Я думаю, что не сложно. У вас получится. Если что, немножко мотайте назад, да, перематывайте и смотрите еще раз, как провязать рельефные столбики. Все, вяжем до конца ряда, а в конце ряда я вас встречаю. Итак, смотрите, вот мы, получается, провязали наш второй ряд с веерочками, и мы дошли до цветной ниточки, да, то есть я, например, могу переключиться на эту ниточку. Вы можете переключаться, вы можете нет, вы можете переключаться на третью ниточку, да, третий цвет. Итак, смотрите, вот у нас 3 петельки подъема было, и я после последнего нашего веерочка ныряю в третью петельку подъема и провязываю столбик с накидом, но не до конца. 2 петельки, стоп. Потому что здесь, смотрите, я могу подтянуть мою голубенькую ниточку, не сильно не тяну, да, чтобы край не зажулькать. И последние 2 петельки я провязываю голубенькой ниточкой. Все, я переключилась на голубенькую. Белую подтянуть могу, голубую не трогаю. Далее 3 петельки подъема. 1, 2, 3, поворот. И теперь я провязываю веерочки, но небольшое как бы изменение. Какое? Смотрим. Опять у нас 3 первые столбика, да, нашей половинки веерочка. Теперь я пропускаю первый и второй. Я провязываю рельефным лицевым столбиком с накидом только лишь третий столбик. Итак, провязала. А далее у нас должно сохраниться 6 столбиков, правильно? Значит, 2 столбика я провязываю в арочку. 1 столбик и 2 столбика. 2 воздушные петельки и я 2 воздушные петельки. Опять возвращаюсь в арочку 2 столбика с накидом. 1 столбик, 2 столбик. А третий столбик у меня будет рельефный лицевой столбик с накидом. И здесь получается в данном веерочке я пропускаю снизу 2 столбика, да, получается с одной стороны и с другой стороны. Понятно? А по итогу 6 столбиков так и остаются. Так, переключаюсь сразу же на следующий веерочек. Опять первые 2 столбика пропускаю, третий провязываю рельефным лицевым столбиком с накидом. То есть у меня здесь будет только один рельефный лицевой столбик, да? Так, идем дальше. В арочку 2 столбика с накидом, 2 воздушные петельки. И сюда же в арочку 2 столбика с накидом. 1, 2. И третий столбик у меня будет рельефным лицевым столбиком с накидом. Все. И вот такая вот красота. То есть веерочки веерочками, да, но с небольшим изменением. То есть здесь у нас будет только лишь один рельефный лицевой столбик с одной стороны и с другой стороны. Понятно? Все. Вот такая вот особенность. Вяжем до конца ряда, а в конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот красота еще больше вырисовывается, да, объемчик такой появляется. И что мы делаем дальше? Когда провязали последний веерочек, вот наш опять кромочный столбик, да, 3 петельки подъема, мы в третью петельку ныряем и провязываем точно так же столбик с накидом. И этой же ниточкой вы можете менять, я остаюсь этой же ниточкой, 3 петельки подъема, поворот. И теперь я буду провязывать свои, получается, веерочки точно так же, как я провязывала вот во втором ряду. То есть получается, я пропускаю только лишь один столбик, а второй, третий я провязываю. То есть видите, четко видно, да? Они вот провязаны у меня, получается, в арочке. И они у меня будут рельефными лицевыми столбиками с накидом. Вот. Третий столбик я провязываю в арочку. Вспоминаем, да? 2 воздушные петельки. И опять возвращаюсь. Один столбик у меня будет в арочку, а 2 столбика у меня будут рельефными лицевыми. Поняли, да? То есть у нас получается, в принципе, узорчик будет состоять из 2 рядов. И там веерочки. В первом ряду, получается, мы делаем 2 рельефных столбика. А потом, когда переворачиваем, у нас во втором ряду получается здесь 1 рельефный столбик. Понятно? 2, 1, 2, 1. А веерочки так и остаются такими же одинаковыми, 6 столбиков с накидом. Итак, опять 2 столбика с накидом. 1, 2. Далее нырнули в арочку, провязали 1 столбик с накидом, 2 воздушные петельки, 1 столбик с накидом. И опять наши 2 столбика провязываем рельефными лицевыми столбиками с накидом. 1, 2. Все. Давайте вот так вот до конца ряда. В конце ряда я вас еще раз встречу. Покажу, как переключаемся на ниточку. Договорились? Давайте, у вас получится. Итак, смотрите. Вот. Здорово? Здорово. Объемчик наш вырисовывается. Будет очень-очень красиво, когда будет узорчик побольше. Итак, смотрите. Вот мы связали последний веерочек.
И опять присоединяемся, да, к нашему последнему столбику с накидом. Делаем, ну, 3 петельки, да, подъема, здесь имитация столбика. И делаем наш столбик с накидом, 2 петельки, стоп. Потому что я хочу опять переключиться на новую ниточку. То есть можно уже переключаться и на третью, да, на четвертую ниточку. Я вернусь ко второй, то есть к беленькой. Сильно не тяну, чтобы край не зажулькать. И вот так вот провязываю 2 петельки. Теперь я могу подтянуть только голубенькую, а беленькую нет. Понятно? Далее 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот и вспоминаем, да, как бы нам непосредственно узорчик сам подсказывает, что мы здесь будем, получается, вязать только лишь рельефный лицевой один столбик. Видите, он как бы вот выпирает. Вот, это у нас будет один рельефный лицевой столбик с накидом. 2 столбика обычных у нас будут провязываться в арочку. 2 воздушные петельки. Опять сюда же в арочку мы провязываем 2 столбика обычных с накидом. Раз, два. И один рельефный лицевой столбик. И все. Вот, то есть получается узорчик-то состоит из 2 рядов. Поняли, да? Получается, в одном ряду у нас будет один рельефный лицевой, во втором ряду поворачивайте 2 рельефных лицевых столбика. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Все элементарно, элементарно, просто, просто шикарно, шикарно. Давайте мы сделаем образец, немножко вырастим, да, его на несколько рядочков, и встретимся через несколько рядочков. Договорились? Давайте, будет шикарно. Итак, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Так, смотрите, какой получается у нас узорчик. Гляньте, как тянется. Угу. Смотрите. Ого! Вот такая вот красота у нас получается. Вот. И хочу показать вам, как можно закончить данный узорчик. Вы же все равно меня спросите: Оля, как вот эти вот, получается, веерочки, да, красиво закончить, чтобы они вот так вот не торчали. Если вам необходимо для изделия, чтобы они у вас были волнами оставались, то вы можете просто провязать столбиками без накида, либо можете соединительными петельками, либо можете рачьим шагом, да, провязать как угодно. А я хочу повторить точно так же, как я провязывала в самом начале. То есть у нас здесь, получается, тоже будет эластичный край, точно так же, как и здесь. Что мы делаем? Смотрите. Вот, например, у нас, да, столбик в самом начале, столбик. Получается, здесь одна воздушная петелька, точно так же, как и здесь. Далее, получается, у нас, опять же, столбик, 3 воздушные петельки. Помните, мы пропускали, да, и так далее. Столбик, 3 воздушные петельки, столбик. Так вот, я буду, получается, в верхушке провязывать столбики без накида, а между верхушками по 3 воздушные петельки, но точно так же, как мы с вами, получается, провязывали в самом начале при наборе петелек. Итак, вот у меня петелька на крючке. Я, получается, вернусь в свой столбик. Так, вот одну петельку. Вытягиваю ниточку и провязываю вначале одну петельку, потом вторую. Ну, как бы 2 вместе. Раз. Вернулась к одной ниточке опять. Вытягиваю ниточку и провязываю одну петельку, 2 петельки. 2. Опять вернулась точно так же. Вытянула ниточку и провязываю одну петельку, 2 петельки, 3. И присоединяюсь вот к верхушке нашего веерочка. Я здесь делаю столбик без накида. Опять возвращаюсь, получается, к одной петельке. Вытягиваю ниточку, провязываю одну петельку, 2 петельки. Раз. Вернулась. Вытянула ниточку, одну петельку, 2 петельки, 2. Опять вернулась, вытянула ниточку, одну петельку, 2 петельки, 3. И присоединяюсь к верхушке. Понятно? То есть по итогу у меня получается не плотная такая вот, да, как бы цепочечка, а она точно такая же эластичная. Понятно? Все, давайте сейчас довяжу до конца ряда и покажу, что получилось в итоге. Итак, смотрите, вот такая вот оригинальная, простая, но шикарная красота. Смотрите, изнаночка. Видите? То есть сторона получается тоже красивая, тоже объемные веерочки, да, и здесь тоже объемные веерочки. Но мне кажется, как по мне, да, вот эта сторона симпатичнее. То есть если это будет, например, кофточка, кардиганчик, да, а если, например, это будет пледик, то он, видите, какой двусторонний. Коврик тоже можно раз постелили этой стороной, постелили этой стороной. Ну, естественно, что это должен быть полиэфирный шнур, да, полипропиленовый шнур и так далее. А так, смотрите, материал может быть любой. Вы можете использовать и ниточки потолще, это может быть шарфик, снудик, да. Ниточки может быть потоньше, это будет летний кардиганчик, кофточка. А также это могут быть либо теплые пледики, либо это могут быть пледики летние. Класс, класс. Форму-то держит, видите? Форму-то держит, просто вот, ну, как бы тянется, а так
шикарная кофта, шикарный получается кардиган, одноцветный, разноцветный, как угодно. То есть полет фантазии большой. Я, как всегда, жду от вас комментариев, кто вязал данным узорчиком, либо ваши идеи, где можно использовать данный узорчик. Итак, получается, сколько у нас сантиметров здесь выходит? Потому что большой такой, да, получается, 25 аж сантиметров. Красота, красота. И тут получается у нас по 2 ряда на один цвет. 2, 4, 6, 8, 10. И ну тут получается 11, 12. Так, сколько это у нас получается? Ну, 11 с хвостиком сантиметров. Ну, я считаю, очень даже неплохо, да? Вот такая вот красота. Вроде как бы и не сложно, да? Смотрите, как бы стандартные обычные веерочки, да? Но вот видите, как можно придумать за счет рельефных столбиков, придать им вот такой вот объемчик. Видите? Здорово? Здорово. Я надеюсь, видео вам понравилось, все понятно, все доступно. Не забывайте ставить свои лайки, пишите комментарии. Кто еще не подписался, подписывайтесь на канал. Впереди много нового интересного. Нажимайте на колокольчик, чтобы узнать, когда появятся новинки на канале. А также внизу под видео справа находится стрелочка «Поделиться». Делитесь с друзьями, с подружками в разных соцсетях. Заранее спасибо вам большое. А также находится значок плюсик, также справа внизу. Это вы можете нажимать на плюсик и сохранять у себя в папочках, да, опять же, получается, непосредственно на вашем канале. Можете сохранять и формировать собственные плейлисты, да, плейлист, например, узор для шалик, узор для, может быть, там, для палантинов, для пледов и так далее, и так далее. Вот. Ну что ж, всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.